С Бахмута. Выехали. У нас соседний дом попало. А выехали, как раз нам в окно улетело. Вот это решили дальше двигаться. Нечего тут делать. Три фронтові города, в яких є зв'язок, зланять люди, звертаються на гарячу лінію. нам ті заявки скільки. Св'язів практично не еле нашли адреса. Часто люди, які приїжджають до нас, вони сидять і я так бачу, що вони прислухаються. Якось мені один чоловік, який виїхав з Бахмута, він сказав, я все чекаю, коли ж бахне. И пулеметы, и автоматы слышно. На ребенка переживаешь, конечно. Она еще жизни не видела. А оно вот такое. Нам утро второму, 31 декабря два года. На Новый год как раз. Погорел у нас дом полностью. Все погорело. Нема ничего не осталось. По большому счету ничего там не держит. Ну, только родственники пооставались. Слышно даже те же, тех же тварин несчастные. Возвращаться я понимаю, что некуда будет. Да, вообще едем, мы, это куда нас расселят. Я просто хочу ребенку будущее, а там будущего нет. Я еду с надеждой, что все будет хорошо.